Для приднестровских школьников, получающих образование на украинском языке, действуют квоты для дальнейшего обучения на Украине. 100 мест предоставляют украинские вузы. В связи с этим, как говорили сегодня, очень важно развивать довузовское образование по всем направлениям. Если раньше мы зарубежным украинцем называли всех, кто проживает за рубежом, то теперь статус зарубежного украинца подразумевает украинцев, либо выходцев из Украины, проживающих за пределами Украины и не имеющих гражданства Украины. Понимаете, в чем вопрос? Поэтому перспектива как раз и в том, чтобы именно развивать довузовский сегмент и развивать, чтобы граждане Украины могли получать полный комплекс образования на украинском языке. Поскольку изменения по определению статуса зарубежного украинца произошли совсем недавно, по словам представителя посольства Украины, уже сейчас будущим абитуриентам необходимо заняться оформлением всех документов. Если кто-то из молодых людей все-таки планирует в следующий год попасть в эту квоту, необходимо начать сейчас или уже даже поторопиться оформлять удостоверение зарубежного украинца. Этим занимается посольство Украины и Республики Молдова. Сегодня в Приднестровье образование на украинском языке получают порядка 700 учащихся. Около 13,5 тысяч школьников изучают украинский в качестве второго официального языка.